नाम श्रेष्ठम नमपि पृष्यति पुत्रं अत्र स्वरूपं रूपं तस्य गजामुरीपुरीं माथुरीं राधाकुन्दम गिरिवरम अहो राधिका मारुवस्तम प्रत्यूयस्य प्रतिथकृपया श्रीगुरु तं नभोऽस्मि गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय स्थिराय कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः आनन्दलीलमाय विग्रहाय हे मद्दिव्यश्चाभि सुन्दराय तस्मै महाप्रेमरसप्रदाय चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते भक्त्या सुन्दर श्रीकांद शेखर स्मर सुमरली मनोराधिकम कृप निधे सुप्रिय चरण के कुरें कुरु तवैवस्मि तवैवस्मि ना जीवामि त्वया विना जीविक्याय देवी त्वम् नमाम चरणांतिकम् First of all, I offer my sastang dandavat Puspanjali, my heart like flowers thousands and thousands of times at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmadeva Paramarata Tamaguru Pada Padma, Nitya Lila Pravishta Om Vishnupad Ashtotara Satasisimad Rupanugacharya Varya Sila Bhakti Vedanta Narayana Goswami Maharaj. Прежде всего я предлагаю свою шаштанду давать Пушпанджали, свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз у лотосных стоп моего духовного учителя. Нитья Лила Pravishta Om Vishnupad Ashtotara Satasisimad Rupanugacharya Varya Sila Bhakti Vedanta Narayana Goswami Maharaj. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev, to Srila Prabhupada and to our entire Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю свои пранамы тысячи раз у лотосных стоп моего Парам Гурудева, Шрилы Прабхупады и всей Рупануги Гуру Парампары.
And finally, I offer my pranam to all these holy Vaishnavas. И в завершение я предлагаю свои пранамы всем Вайшнавам и Вайшнавам. Банча калпа друга стака паса, добрая вода, будь дамбабу, Вайшнави Бога. By the causes mercy of Sri Gauranga Gauranga, we have heard about the Paribhasha, the definitions of prayer. По беспричинной милости Шри Гуру Гауранги мы услышали определение любви, премы. But prema is anirvachaniya, indescribable. Но према, anirvachaniya, она неописуемая. It is the achintya, inconceivable. Это любовь непостижима. So only by the definitions one will not be able to taste. What is this prema? Поэтому определения не помогут никому человеку вкусить эту прему, эту любовь. It is expressed only indirectly, Потому not directly. Эта любовь выражается всегда скрытым образом, никогда не напрямую. So our acharyas have, by the inspiration of Sri Chaitanya Mahaprabhu, manifested in this world their Prakrita Kavya, supernatural poetry. Наши ачарьи, вдохновленные Шри Чайтанья Махапрабху, явили этому миру свою трансцендентную поэзию, Апракрита Кавью. And they have manifested the confidential dvanis, the suggestions within each and every one of the beautiful verses of Srimad Bhagavatam. И они пояснили для нас, для нашего блага, для своего вкушения, скрытые смыслы в каждой строке Шримад Бхагаватам, все эти двани и ауну двани. So especially in this poem we are discussing prema patanam. И в этой поэзии, которую мы сейчас обсуждаем, город любви, према патанам. Prema is not described directly, but in the form of a metaphor. Према не описывается не напрямую, а в форме метафор. So when we follow the instructions of our spiritual master, being situated in the boat of this human form of life. И когда мы слушаемся своего духовного учителя, находимся под его руководством, находясь в этой лодке человеческой формы жизни этого тела. It may appear that you are sitting in one place. Может показаться, что вы сидите на одном месте. But actually, you are on a journey. Crossing over the ocean of material existence. На самом деле, вы в процессе движения, вы движетесь, вы находитесь в путешествии с целью пересечь океан материального существования и оказаться в духовном мире. And the destination of that journey is that you should anchor in the harbor of the prema patanam, the city of love. То есть финальная остановка этого путешествия это бухта рядом с городом любви, где вы сможете бросить якорь наконец-то. So now come with me again to that place. Давайте переместимся снова в это место со мной. Don't forget to leave your head behind. Оставьте свои головы позади, пожалуйста. In that place, Mati has left. Царица Мати покинула царство. All discrimination. Рассудок, то есть Мати рассудок ушла оттуда. And Rati has turned everything upside down. Захватив власть в свои руки, Рати поменяла все законы напрочь. So we discussed, in that place, asatya is satya, untruth is truth. Мы узнали, как после начала правления Рати, ложь стала правдой. In that place, adharma is dharma. Греховная деятельность стала праведностью. And now, Rati has ordered, anachar, that means improper etiquette or behavior, achar. Анача из ачар. И сейчас Рати провозгласила, что недостойное поведение станет идеалом поведения в царстве. Станет нормой. Is there some praman? Есть ли у нас доказательства этому? I'm sorry, I don't have the projection. Сегодня, сейчас мы не будем использовать проектор. So I'll tell you, Shrimad Bhagavatam 10.29.6. 10, Shrimad Bhagavatam 10.28.6. Shukadeva Goswami Pad is saying. Shukadeva Goswami говорит. Paribeshitayantya staditva payayantyam shishun payaha
Sususantyapatin kaschid ashnantyo pasya bhojanam. He's describing when Sri Krishna, in the full moon night of the Shard season, played his flute in the forest. Шукадева Госвами описывает, что когда в полнолуние в Шарад осенью Кришна заиграл на своей флейте. Паривешаянтьястаддитва. At that time, in the village of Braj, some of the gopis were getting dressed. В это время в деревне во Брадже некоторые гопи одевались. Some were performing some personal service, not directly to the husband, but preparing cloth, cooking. Что-то делали, там стирали одежду мужей, готовили им ужин. Some of them were bathing. Некоторые находились в душе, омывались. Some of them were putting on the cosmetics. Кто-то наносил макияж. But whatever they were doing, they dropped everything. Но чем бы гопи ни занимались в этот момент, услышав звук флейты Кришны, они бросили все. One gopi was boiling milk, she ran out. Одна гопи, она кипятила молоко. And the milk overboiled. Не сняв кастрюлю с огня, просто выбежала из дома, и, конечно же, молоко выкипело. One gopi was making a chapati on the stove. She ran out, and the chapati burst into flame. Другая гопи, она жарила чапати на плите, и поставив это чапати без присмотра, тоже это чапати дотла сгорело, там вспыхнуло. One gopi was putting kajal on her eyes, she completed only one eye and ran. Одна гопи подводила карандашом глаз, и не успев подвести второе, она тоже убежала в лес к Кришне. So he says, susrantya patin kastid asnyantyo pasya bhojanam. Some of them, they were taking their meal. Кто-то в это время из гопи ужинал. And some of them were feeding children. А кто-то покормил детей. But they immediately ran out. Но они бросили все и немедленно выбежали из домов. So, what is the proper achar? В чем заключается достойное поведение, правильно? If you're eating, если вы кушаете, then after eating, you have to do achaman. После wash your hands and mouth. Еды надо помыть рот, руки. This is the proper achar. Ачаман, то есть это правильное поведение, ачар. But Braj gopis, they were eating, they just got up and ran. Они кушали и просто вскочили и убежали. Without doing achaman first. Не совершив achaman. So, here is the evidence that in the city of love, the anachar, the improper, that which is against etiquette, becomes the etiquette. То есть вот это доказательство того, что в царстве любви, в этом городе любви, аначар становится ачаром. То есть неправильное поведение становится правильным поведением. Oh, Shukadev Goswami has given another beautiful example. Shukadev Goswami приводит еще один красивый пример. 10:13:11. Bibradvainam jatarapatayo sringavetre chakshe bhame. He's saying that Sri Krishna is Yajnabhuk. Yajnabhuk? Yes, God is the person who eats the offerings, Krishna, the sacrificial offerings of everyone, Yajnabhuk. Krishna, он Yajnabhuk, то есть он поедает все подношения, которые брахманы делают в жертвенный огонь. So all the brahmanas know that Bhagavan is Yajnabhuk. He eats only the offerings which are made in the Vedic sacrifice. Все брахманы знают, что Господь, он Yajnabhuk, принимает только то, что подносится ему во время яги. But now he's a little boy enjoying his, not the balya, but the pauganda, childhood. Сейчас он уже, так как сейчас Кришна во Вриндаване достиг детского возраста, но еще не подросток, но ребенок. And he's wearing a cloth tied around his waist. Он замотал что-то вокруг талии. And he stuck his flute in the cloth this side, and his stick for herding the cows in the other side. То есть кушак затянул вокруг талии, воткнул палку для того, чтобы погонять коров с одной стороны, и флейту воткнул туда. His friends, the cowherd boys, they sat down all around him. Мальчики сели, вот друзья сели вокруг него. And they're and opening their tiffins and seeing, oh, what has my mother cooked for me today? И каждый открывает свои котомки там, чтобы посмотреть, что мама дала им сегодня в лес покушать. And they're having a picnic. И у них пикник такой. So Shukadev Goswami Pad is describing here, pano bibrahmasriam kavalam tatphalan angulishu
Krishna, he has some yogurt and rice and pieces of fruit, one preparation in his left hand. Шукадев Госвами описывает, что в левой руке Кришна держит пригоршни рис, йогурт и какие-то фрукты. So everybody knows. Все знают. That you don't in Vedic culture you don't eat with your left hand. В ведической культуре левой рукой не кушают. And see, Krishna also not only is eating with his left hand. И не только он кушает из левой руки. But he's also, it said here, that he's standing up. Тут еще говорится, что он кушает стоя. He's not sitting. А не сидя. Why? Because if he sits down, he can only see the faces of the boys who are right around him. But he wants to see the faces of all his cowherd boyfriends, how they're tasting the delicious preparations. So he's standing up and eating. Don't eat standing up, people. Он кушает стоя из-за того, что если он присядет, ему не будет видно всех друзей, только он увидит тех, кто сидит в первом ряду перед ним. Но ему хочется видеть, как все мальчики наслаждаются едой, поэтому он привстал и рассматривает. Люди, не кушайте стоя, пожалуйста. Even to drink some water, Brahmin will sit down first and then drink. Браман даже не пьет стоя, надо, даже если вы пьете, присесть и тогда пить. Eating standing up is not for human beings, it's for horses. То есть кушать стоя – это удел лошадей, а не людей. But here Shukadev Goswami saying, Tishtan Madde, Parishurido, Haasyan Nama Bhiswa. Krishna is laughing and he's standing up and looking at the faces of his friends and joking with them. Goswami описывает поведение Кришны. Он держит еду в левой руке, хохочет и стоит, рассматривает своих друзей. So in this way, also Krishna is talking with food in his mouth. И с полным набитым ртом еще при этом разговаривает. And food in the left hand. Держит еду в левой руке. And eating standing up. И кушает стоя. So what is this? Что это такое? Oh, in the city of Prem, the anachar becomes achar. В городе любви аначар превратился в ачар. So then, Shukadeva Goswami is saying, 10, 13, 10. 10, 13, 10. Shukadeva Goswami говорит. Sarve mito dashayantaha swasva bojarujyam pratak hasanto hasayantascha bhavajaru saheshwaraha. Sometimes, one friend would find a very delicious preparation. It's like, oh Krishna, just see how good this tastes. And put it in the mouth of Krishna. Кто-то из мальчиков находил у себя там в контейнерах что-то особенно вкусное, что приготовила мама, и ему хотелось поделиться с Кришной этим. Он начинал кормить. О, Кришна, попробуй это. And Krishna would taste some and laugh. И Кришна вкушал и смеялся. Similarly, Balaram, Sudham, and the other friends, they were all tasting and sharing, biting something and giving to each other. Каждый откусывал что-то из своей еды, если ему он считал это достойным, то он хотел поделиться с друзьями. Потом они кормили друг друга так. So this is not proper behavior. Но это неправильное поведение. Так не надо делиться. Sometimes new people, when they come into the association of devotees. Иногда новички, когда они оказываются среди преданных, they get in big trouble. Они попадают в такие неприятные because they ситуации. Eat, and then they go and they want to take a spoon and serve themselves some more. And all the devotees, what are you doing? I don't know. What did I do? Новичкам часто достается от преданных, они даже не понимают за что, потому что человек покушает, а потом ринется там кастрюли, схватить по ложку и набрать себе вторую порцию, там положить себе добавки, преданный кинется на него. Да что ты творишь? Хочу еще. Especially in India, and especially in Bengal. А в Индии, да еще не только в Индии, а в Бенгале, вот там вам достанется. I think when a Western devotee comes to Bengal, then very often the Bengali devotees doing, but they're like eagles. Когда западные преданные приезжают в Бенгал, то бенгальские преданные становятся подобны там коршунам. Watching to see if these malechas will follow the correct sadhacha or not. Они прямо выжидают, если эта жертва сейчас что-то не так сделает, если этот млечка там напортачит, и тогда ему достанется. And then for no reason, you suddenly experience, what are you doing? Если вы слышите вдруг галдеж, и к вам бегут, значит, вы что-то не так сделали уже. Your leaf plate is touching the asana. Что твоя лиственная тарелка коснулась твоей асаны? I'm sorry. Ой, извините.
like this. There are so many sadachars, proper behaviors, etiquette in regard to food. В связи с просадом существует очень много правил. But we see Krishna and all of his friends. Но Кришна и его друзья. They are eating, left hand, standing up, biting something, feeding each other. Откусывают, потом кладут в рот друга. Oh, but one thing. This does not mean that you can imitate them. Только это не значит, что вы имеете право имитировать их поведение. Even in Raganuga Bhakti, you cannot imitate them. Даже в Raganuga Bhakti никто не имитирует. Saiva sadaka rupena siddha rupena chatrahi. In the sadhak form, you don't follow the siddhas. In the sadhak form, you follow those acharyas who are doing their sadhak lila like Rupa Goswami, Sanatan Goswami, who followed all etiquette and maryada like very perfect gentlemen. То есть следование пути Рагануга Бхакти не освобождает вас от необходимости очень строго придерживаться всех правил и предписаний видхи. То есть в форме садхаков в этом теле мы всегда придерживаемся внешних уставов поведения вайшнавов. Внутренне мы можем следовать настроению вечных спутников Господа. И так вели себя всегда наши ачарьи Госвами, Рупа Госвами и другие. Yes, one follows the siddhas. Only in Siddha Rup, in one's internally realized identity. Поведение вечных спутников мы следуем внутренним своей Siddha Rupой, не внешней, не в садак форме. So after describing Raganuga Bhakti, Siddha Rupa Goswami Pad said, Sravanut Kirtanadini Vaidi Bhaktu Ditani Tu Tanyangyangi Tatanyangi Yatyangi Vigyayani Manishibihi. It means that persons who are very learned, they have ascertained that those who are in Raganuga Bhakti follow all the limbs of Vaidhi Bhakti also. They only neglect some things which are unfavorable for the development of their own mood. Rupa Goswami Pad, завершив обзор Raganuga Bhakti, пишет, что ученые личности пришли к заключению, что Raganuga Vaishnav продолжает строго придерживаться всех видхи, правил и предписаний, за исключением нескольких, которые мешают развитию его настроения. In Vaidhi Bhakti, when you worship Radha Krishna, there are many avaranas. That is the circles of associates around them. И вот эти исключения следующие. Например, в Vaidhi Bhakti, когда проводится поклонение Радхе и Кришне, поклоняются также абараны, то есть круги разных спутников. And in one of the avaranas, Rukmini is there, Satyabhama is there also. И в аваранах присутствует Рукмини, Сатьябама, то есть аваран это один круг, потом so, третий разный. Those who in Raganuga Bhakti, they will give up this rule. Преданные, следующие путем Raganuga Bhakti, они не поклоняются этим аваранам, этим. So generally in our life, we don't teach you this rule in the first place. Поэтому вы удивлены, что вы никогда и не знали об этом, потому что никто в нашей традиции, нашей парампаре и не обучает этому моменту, поэтому вы и не знаете о нем. In Vaidhi Bhakti, when you do puja, you have to do so many mudras. В Vaidhi Bhakti, когда совершается пуджа, совершается много разных мудр, то есть руками. So in Raganuga Bhakti, we don't do mudras. В Raganuga Bhakti мы не совершаем мудры. So in this way, we don't do the Anganyas. In touching parts of the body and installing the deity of the Lord in each part of the body. Также в Raganuga Bhakti мы не совершаем анганьяс, не делаем ритуалы, где касаясь тела устанавливается больше формы Господа в теле. But otherwise, all the sadachar and the rules of Vaidhi Bhakti are also followed outwardly by those in Radha. То есть это несколько таких нюансов, исключений. Все остальные правила и предписания Vaidhi Bhakti остаются в полной силе. Especially if a person is in a position of respect in the social milieu. Особенно если человек занимает такое важное положение социальное или какой-то статус высокий занимает среди общества. That is, if someone is a guru or acharya with many students, then though if they don't follow the rules and regulations, it will not affect them, but still they follow to set an example for others. То есть духовный учитель или ачарья, несмотря на то, что их духовный уровень позволяет им пренебречь правилами и предписаниями, потому что это никак не повлияет
на их духовное здоровье, но ради блага всех остальных они чувствуют себя обязанными подавать примеры, поэтому там сами строго придерживаются всех внешних канонов поведения. So the acharya means one who teaches the achar, proper behavior, acharya, by example. Тот, кто своим примером обучает ачару поведению. Ачарья. If a devotee, it is said in Shastra, if a devotee does not wear kantimala or his Brahmin thread for 1 second, it's a very big disaster. В Шастре говорится, если на секунду преданный снимет с себя кантималы или брахманский шнур, это катастрофа. It is said, if you are not wearing a tilak, говорится, then you are a dead body. Если у вас нет на лбу тилаки, вы труп. You are corpse, completely unclean. Грязный труп. So very strong vidhi rules have been given and emphasized very powerfully in Shastra. И вот эти принципы, они снова и снова так повторяются в Шастре, подчеркиваются. But sometimes the very, very advanced Vaishnavas, иногда очень возвышенные вайшнавы, they may not wear tilak, они могут пойти куда-то без тилаки, they may not wear kantimala, у них может быть не быть кантималы, they may not wear the sutra, the thread, на них может не быть брахманского шнура, they may not follow certain achars, они могут не придерживаться определенных правил. But such avadhut paramahamsas are not to be imitated by the conditioned souls. Но обусловленные души не должны даже думать о том, чтобы имитировать таких освобожденных личностей. Why? Почему? The difference is this. Разница в следующем. If you give up these various dharmas, that means Bhagavad dharmas, the dharmas of bhakti. Если вы откажетесь от этих предписанных дарм, этих предписанных обязанностей Бхагавад дармы, so you have left these rules and regulations. То значит, вы добровольно расстались с этими правилами и предписаниями. But those avadhut paramahamsas, they did not leave the rules and regulations. The rules and regulations left them. То есть вы оставили правила и предписания, а в ситуации с парамахамсами, авадхутами, они не оставляли предписания. Предписания, правила оставили их. They're so absorbed in the ecstasies of prema and the realizations of Krishna's pastimes, they don't know if they have a kantimala or tilak or anything. Они настолько погружены в служение Кришны внутренне, что они даже не знают, не замечают, есть у них кантималы, есть тилака на них или нет. Они в другом мире находятся. So, chaktvar dharma bihi, Srila Prabhupada Saraswati Thakur said, they did not give up these dharmas. The dharmas left them. Шрила Прабхупада Сарасвати Такур объясняет, что они не расстались с этими правилами, дармами. Дармы оставили их. So I just wanted to give this little footnote. When you hear that in the city of love, that the anachar is achar, it's not for the sadhaku. Я решил, что будет полезным так отойти от темы немножко и напомнить вам, насколько важно следовать правилам предписания, потому что то, что вы слышите в описании жизни в городе любви, к вам не относится никак. So, if you are serving the deity of Krishna, если вы служите божествам, служите Кришне, then you have to keep the kitchen immaculately clean. То на кухне должен быть идеальный порядок. No eating in the kitchen. На кухне своей вы не имеете права. Who was doing service in the kitchen in this festival? Кто на кухне служил во время этого фестиваля? Who got chastised for doing something wrong? Кого отругали за то, что вы что-то не так делали? Ah, there we are. I can see. So. Yes, there must be a very high standard in the kitchen, and especially you should not eat. На вайшнавской кухне царит должен царить идеальный порядок. Там очень много правил, и ни в коем случае нельзя кушать там, где готовится еда для Кришны. Especially you should not taste anything, any boga food that you're going to offer to Krishna before it's offered to Krishna. То есть и не пробовать еду, пока она там готовится для Кришны, не пробовать еду, которая не была предложена Господу. But here, swasva bhoja ruchim pratak. The coward boys, they're tasting first and then giving. Но пастушки, они откусывают сначала, пробуют, убедившись, что это вкусное, тогда они уже кладут в рот Кришны. Why? Почему? This is the nature of prema. Потому что это природа любви, премы. You know, once there was a young girl who was the daughter of a king of the pig herding tribe. От древности жило одно племя свинопасов, и у главного свинопаса была дочь. Her name was Shabari. Ее звали Шабари.
the princess of the Shabaras. Кришна была принцессой этого племени Свинопаса. So one day, she saw there were so many hundreds of goats were in her father's courtyard. Однажды она увидела во дворе дома своего отца там тысячи козлов. And she asked someone, "What are all these goats doing here?" Баранов. Она спросила, что они тут делают. He said, "Oh, don't you know? Your father has arranged your marriage, and it will take place very soon. And on to celebrate, all these goats will be sacrificed." Он говорит, ты что не знаешь? Отец решил выдать тебя замуж, и в день твоей свадьбы мы зарежем всех барашков и сделаем жертвоприношение. She was very soft-hearted. А у нее было очень мягкое сердце. And she looked in the eyes of the goats. И она в шоке, она смотрела в глаза этих животных. You will all be killed because of me. Вас убьют, вам придется умереть из-за меня. In the middle of the night, she ran away from home. Среди ночи она просто убежала из дома. And she was wandering here and there, and finally she arrived at the ashram of Matanga Rishi. И она бродила по джунглям и наконец-то добралась, увидела ашрам, и там жил мудрец Матанга. And he instructed her in how to worship Lord Ramachandra. She accepted him as her guru. Он стал ее духовным наставником и обучил ее, как поклоняться Господу Рамачандре. And he told her to pick fresh flowers every day and offer to Lord Ram, and pick fresh delicious fruit every day and offer to Lord Ram. Он научил ее, что каждый день она должна идти в джунгли и находить самые там красивые цветы ароматные, самые сочные плоды и предлагать это Господу Раме. So after some time, her spiritual master passed away. Через какие-то годы ее духовный учитель покинул этот мир. And she was exactly what her Gurudev told her to do. She was doing faithfully every day. Но с верностью она делала, исполняла те наставления, которые ей дал Гурудев каждый день. Her Guru told her, "If you will follow my instructions, Krishna, the Ram himself, he will come and give his darshan to you." Гурудев обещал ей, ты, если ты будешь исполнять мои наставления, Господь Рамачандра придет и даст тебе свой даршан. So every day she was following this for years and years and years. Годы и годы и годы напролет Шабари служила таким образом. And even though time was going on, and she was not having the darshan of Ram, but she never gave up faith in the instructions of Gurudev. Прошло столько лет, и несмотря на то, что до сих пор она не узрела Господа, все равно она не сомневалась в верности слов своего учителя. In fact, her faith was increasing. Наоборот, с каждым днем ее вера становилась все крепче и крепче. She thought, if Lord Rama is going to come here to my ashram, then he'll have to walk down this path. Она думала, если Господь действительно придет меня навестить когда-нибудь, то, наверное, он будет идти к ашраму этой тропой. So every day I should pick flowers and sprinkle them on the path. Поэтому just in case today is the day. Надо быть готовой, потому что вдруг он придет в любой день. Поэтому каждый день она подметала эту тропинку, собирала цветы, рассыпала цветы по этой тропинке. So though she was old, and it was very difficult for her even to walk, but she would go out into the forest, pick so many flowers, and decorate the path. Уже прошли десятки лет, она состарилась, уже была старенькой, слабенькой, ей было трудно двигаться, но все равно она каждый день заходила в лес, собирала цветы, собирала плоды. Pick fruit from the trees. Она тянулась повыше, собирая сочные плоды. But sometimes, you know, you taste the fruit and it's a bit bitter. Но знаете, иногда бывает, как фрукт кажется спелым, откусите, он какой-то невкусный. So she could not tolerate. What if this fruit is bitter and I give it to Ram? И вот ее пугала эта неизвестность. Вдруг она подаст фрукт Раме, а он окажется невкусным. So I should just taste it myself to make sure. Она думала, надо убедиться, что он вкусный. Она откусывала сама от плода что-то. So she would taste the fruit a little, oh, this is good, and then offer. Откусывала немножко, думала, он вкусный, предложу это. И предлагала потом. And one day, after many years, she saw very handsome, very beautiful Ram and his brother Lakshman were walking down the path of flowers to her ashram. И столько лет спустя, вдруг в один прекрасный день она увидела удивительно красивого Господа Рамачандру в сопровождении его младшего брата Лакшмана, как они шли по этой украшенной цветами тропинке в сторону ее ашрама. And she was overwhelmed with praying. Она просто разомлела от приема, растаяла. And Lord Rama's heart being charmed by her, then he took a fruit from the plate of her offering. И Господь Рама, тоже очарованный красотой ее преданности,
Он был пленен ее любовью и потянулся взять фрукт с подносика, на котором она And when he was about to eat it, then Lakshman saw it. Actually, someone had taken a bite. И когда он взял фрукт и уже стал класть себе в рот, Лакшман заметил, что кто-то откусил, что-то там надкус на этом фрукте. And he tried to stop him. No, this not for you. Лакшман схватил его за запястье. Рама сказал, это не для тебя, ты не кушай это. But Lord Radha, this is the most sweet fruit I have ever tasted. Рама не послушался, Лакшма просто стал кушать этот фрукт и кушал с таким удовольствием, так смачно, говоря, это самый вкусный фрукт, который я когда-то пробовал в жизни. So, Shabari, she had no education. She had no. She was not in a high caste. She was from an outcast. У Шабари какие квалификации были? Никакого образования. Дочь свинопаса. But because, убежавшая из дома. Because she had prayed, so Supreme Lord firstly came and even took Uchista, her remnant. Но сила ее любви, ее премы привлекла Верховного Господа, и он даже почтил остатки ее пищи. This is anachar, but in the city of love. Then anachar becomes achar. Это пример полного анчара, но в царстве, где правит любовь, анчар становится ачаром. So Rasikotamsa. Rasikotamsa. He is giving now, though these verses were from Shrimad Bhagavatam. Now he's giving his own verse. Вот эти примеры он приводил, это были шлоки Шримад Бхагаватам. Сейчас он уже приводит проман собственного произведения. His poetry is always adbhut. Его поэзия всегда удивительна. He said, Krishnam satrishnam atyutsnam payam payam swayam muhu lila mukdam payayati duttam sa prema gopika. The meaning is that Madhya Yashoda, she prepared some milk for Krishna. Мама Яшода приготовила молочко для Кришны. So she boiled the milk. Она вскипятила его. But little Krishna, who was just a little boy, he was so eager. Oh, mother, mother, give me the milk. Но Кришна был таким нетерпеливым. Он требовал, дай скорее молоко, дай, мама. Он дергал ее за одежду. So she, Mother Yashoda put it in the cup. Мама Яшода налила молоко в стаканчик. And Krishna said, oh, mama, mama, give me. Он тянулся к этому стакану. Дай мне молоко. He couldn't understand that it was too hot. Он не понимал, что оно было еще слишком горячим для него. Она не решалась ему дать такое горячее. Mother Yashoda, just wait, wait. And she was blowing on the milk. И она говорит, подожди минутку. И она дула на молоко, чтобы оно остыло хоть немножко. So don't blow on food. Вы не дуйте на еду. If there's a candle there, you need to put it out, don't blow. И свечки, огонь, лампадки, мы никогда не дуем на огонь. Because some spit will come out. Потому что слюна выпрыгивает. And you make apara to Agnidev, the demigod of fire. То есть дуть на свечи, на огонь, на лампады запрещено, потому что вы делаете оскорбление по отношению к Агнидеву. So the achar is blowing out with your hand. Всегда вот так. Душимся. But what is Madhya Yashoda doing? А как мама Yashoda поступает? Дует на молоко Кришны. And then still she wasn't sure whether it was cool enough. Не уверена, остыло оно достаточно или нет. So then she tasted herself. Она попробовала сама. Wait. Да подожди, Кришна. And when she tasted that it was cool enough, then she gave. Только убедившись, что оно уже остыло достаточно, чтобы он не обжег рот, тогда она дала ему этот стакан. Can she do otherwise? Могла бы мама. She must do this. She's mother. По-другому поступать она никак не может. Она мама, она должна так поступать. So in Braja, that it should not be done. Giving your remnants to God. Anachar is the vidhi, it is the rule. Anachar is the achar. То есть вот это недозволительное поведение, кормить Господа остатками своей еды, это дозволительно во Браджа, потому что анчар там ачар, потому что это город любви и премы. So, Srila Rupa Goswami Pad, he has written a beautiful poem. Rupa Goswami Pad написал красивое стихотворение. Called Chatu Pushpanjali. Chatu Pushpanjali. Where it means an offering of the flowers of words of cunning flattery. То есть это как подношение льстивых слов, лестных слов. If you want someone to fulfill your desire, then you have to speak very clever, cunning words of flattery. Если вы хотите что-то от кого-то получить, чтобы они помогли вам исполнить желание, то надо к ним обращаться очень ласково, что-то лестное сказать, комплименты сделать какие-то. So there, Srila Rupa Goswami Pad said, Kada bimbasti tambulam mayatava mukambuje
Apyamanam Brajarsha Shunu Aschidya Bokshati. O Bimbasti, that means O Radharani, whose lips are red like a bimba fruit. Парадикас алыми сочными губами. When will that day come? Когда наступит тот день? When I will be your maidservant Rupa Manjari. Когда я стану твоей служанкой Рупой Манджари. And I will prepare tambul for you. Я буду заготавливать тамбулу для тебя. So tambul means a betel nut. Тамбула это крошеный орех бетеля. Which is intoxicating. Который является оказывает наркотическое мягкое такое влияние. Very finely chopped. Мелко порубленный орех бетеля. And mixed with some camphor. Смешанный с камфорой. And some alaichi, cardamom. Кардамоном. And some grated coconut. И там немножко стружка кокоса добавляется. And some red juice from the kadir tree. Сок красный дерева кадира. Other very delicious ingredients. Разные там специи, разные вкусные ингредиенты. And it's folded up in a tambul leaf. И вот эта смесь, потом ее заворачивают в листик. Into like a packet, like a triangle, and the leaf is closed with the pin of a clove. И чтобы листик держался закрытым, его прокалывают пряной гвоздикой, то есть как гвоздичком так. So Rupa Goswami saying, oh, when will that day come? When I will prepare a very beautiful tambul and offer this to your lotus mouth, Shrimati Radhika. Когда же наступит тот день, что в котором мне посчастливится приготовить вкусную тамбулу для тебя и поднести к твоему рту? But why am I doing this? И почему я хочу приготовить эту тамбулу? Because it will open the door to a beautiful pastime. Потому что это будет начало очень сладких игр. When Radhika begins to chew the tambul, and it makes the mouth become full of red juice. Радика, когда начинает жевать тамбулу, то рот наполняется красным соком. We were just singing. Anupam madhuri jori hamare shama shama. How is the anupam incomparable madhuri sweetness of Sham Krishna and Shama Radhika? Как несравненно непревзойденна сладость Шьяма Кришны и Шьямы Радхи. Because Radhika is chewing the pan. Radhika жует эту тамбулу пан. And now Krishna, being very eager to taste the prema of Radhika, or by his mouth, he's stealing that pan from the mouth of Radhika. И Кришна начинает воровать эту тамбулу прямо изо рта Радхики. So sometimes the parents choose pan and give to the child. Иногда родители они жуют сначала этот пан и потом дают ребенку пожевать. Sometimes the hero may chew and give pan to his heroine. Или герой может пожевать сначала первым, потом поделиться с героиней. But here, by force, the hero is taking the pan directly from the mouth of the heroine. Это происходит обычно, так. А тут сила и герой изо рта прямо героини забирает этот тамбул. Мукут а чандрика мате адарапар панакилали. How beautiful Radhika looks with the chandrika. Как прекрасно выглядит Радика с чандрикой, украшающей голову. And how beautiful Krishna looks with a mukut of peacock feathers. И как Кришна выглядит, как прекрасно выглядит Кришна с павлиним пером, вот он там его. And adarapana kilali, and their lips are reddened by the reddish juice of the tambul. Их губы окрашены этим красным соком тамбулы. So, if someone gave tambul to both, they're both chewing. This is not so rasik. But Rupa Goswami is saying, no, I just gave to Radhika, and Krishna, being overwhelmed with love for Radhika, wants to take her Mahaprasad. Если бы кто-то угостил обоих Радху и Кришну тамбулы, это не было бы настолько расичным. Но Рупа Манджари настаивает, что именно она хочет приготовить тамбулу, дать ее Радхике, и Кришна, влеченный любовью к Радхике, будет пытаться силой забрать эту тамбулу у нее изо рта. So now Rasikuttanks is giving his own verse. Сейчас Rasikuttanks процитирует свой собственный стих. He said, one day,
Radha and Krishna they met in Ashok Kunj. Однажды Радика и Кришна повстречались в Ашока Кунже. And one maidservant, she came and she was spying through the lattice windows to see what are they doing. Они вошли в лесной коттедж, который состоял из этих деревьев Ашок. И одна прислужница стала подглядывать сквозь окошки, сквозь веточки, чтобы посмотреть, чем они там занимаются. So she was looking then. She quickly ran away from that place. Подсматривала, потом задрожала и быстро убежала оттуда пулей. And she took the hand of one other manjari. Подбежала к другой служанке. And she said, "Oh, my priya sakhi, my dear friend." Подруга. You have to come and see this. Пойдем, ты должна увидеть это. Right now. Прямо сейчас, немедля. Don't tell anyone else. Никому не рассказывай. This shows the intense love between one manjari and another, вот это, like Rupa manjari and Rati manjari. Указывает на такую любовь между манджари, как они близко дружат, как Рати манджари с Рупой манджари. Like Kamala manjari and Naira Mani manjari. То есть вот эти пары манджари, их очень связывает тесная дружба. Like Vinod manjari and Ramana manjari. So, in this way, there's some very deep loving relationship between the manjaris. Вот эти подружки среди манджари, они все в парах, такие подруги, очень близкие. So even though that first manjari was seeing something astonishing that she'd never seen before, immediately, instead of just becoming lost in that, she thought of her sakhi who was so dear and quickly went and to bring her. И несмотря на то, что манджари увидела нечто настолько потрясающее, что она вся тряслась от восторга, она пожертвовала возможностью продолжать смотреть, чтобы побежать и привести свою подругу и поделиться вот этим с ней. So they came and looked and saw. И вернувшись обратно вместе, они стали снова подглядывать. That Radha and Krishna, their lips are together. Они увидели, что губы Радхи и Кришны были сомкнуты вместе. And they're not moving. И они не движутся. The Sakhi said, "What happened?" Сакхи спросил, что случилось тут. So then the other Sakhi said. Другая Сакхи сказала. Radhika was took a tambul. Она сказала, знаешь, что случилось? Радика положила в рот тамбулу. And as she was about to bite the tambul. И когда она готовилась откусить кусочек тамбулы, then Krishna came. Кришна приблизился. And tried to take the tambul from her mouth. И пытался зубами вырвать тамбулу у нее изо рта. So now both of them, their teeth are holding the tambul in the middle. Теперь оба держат, цепились зубами в тамбул. So now there is one tambul, but in two mouths at the same time. Одна тамбула оказалась в двух ртах. And as their teeth were biting into the tambul. И чем больше зубы так проваливались в тамбулу. Now what will happen? If they bite hard, the tambul will be cut in half. And half will go into Radhika's mouth, and half will go in Krishna's mouth. То есть, если они будут кусать очень сильно, то разломают наполовину, половина достанется Радхе, половина останется у Кришны во рту. But as long as it's partly in the other person's mouth, then it's the other person's remnant. Но до тех пор, пока частично тамбула пребывает во рту возлюбленного или возлюбленной, то это получается как остатки пищи того и другого. So both of them were so eager. They did not want to bite the tambul because then they will lose the remnant of each other. So both of them, they're only biting halfway, and then they became stuck in that position. То есть ни тот, ни другой не хотели прокусить до конца свою часть тамбулы, чтобы не лишиться возможности вкушать параллельно вот этот остаток тамбулы другого. Поэтому они только наполовинку прокусили и держатся так рот к рту. Because neither Radha or Krishna could bear the thought of giving up the taste of the other one's remnant. Потому что сама мысль была для них невыносима, остаться без остатков тамбулы другого возлюбленного. Is this achar? Это achar? So in the city of Prem, the anachar becomes achar. В городе любви anachar становится acharam. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. In this prema patanam, в этом городе любви, Anuttara is Uttara. Anuttara
Стало утрой. Утро means answer. Утро – это ответ. Not giving an answer is the answer. Оставить вопрос без ответа – это и есть ответ. So Rasi Kutangsi is giving one verse. Rasi Kutangsi цитирует один стих. Subhaga sumana vittinam, samana eva mana sammanam, monam amonam idanim, mammaju anu janihi janihi. What Gopi is saying? Hey Sundar, respect is present in this proud woman's man, contrary mood. She's saying, Sundar. Гопи говорит, о, Сундар, уважение присутствует в этом строптивом настроении этой девушки. So understanding that silence is the only answer. Понимая, что молчание это единственный возможный ответ. Now, please give me permission to leave. Поэтому позволь мне откланяться. This is the verse. Это стих. Это все, что сказано. So what is in the 20 anu 20 pratidvani? Теперь давайте копнем глубже, поищем, что же там кроется в 20 anu 20 pratidvani. There was one gopi. Эта ситуация, этот стих описывает ситуацию с одной гопи. It could be Chandravali. Мы не знаем, кто это. Может, Chandravali. Or any gopi, Naika, heroine, who is in the category of not adiya. That means impetuous, but dear, very sober heroine. То есть мы не знаем, это Chandravali, это может быть Chandravali или любая гопи, которая вот в группе Tagrita Snehi, то есть вообще любовь такая она спокойная, прохладная, не вспыльчивая. No, I think not, because there are three categories. They're called Dira, the sober heroine. Они... Adira, the explosive, impetuous heroine. То есть это категория дира, то есть они очень спокойные. А дира очень вспыльчивые, дира очень такие... Watch out for the explosive ones. Бойтесь вспыльчивых. So, and then in the middle, there is the дира-дира, the one who is a mixture of sober and impetuous. То есть спектр есть, начинает очень спокойный, очень вспыльчивый, посерединке такая... Иногда спокойная, полуспокойная. The other two are more fixed in their mood, but the one in the middle can swing either way. То есть посередине она может быть и такой, и такой. Те зафиксированы, они всегда будут или вспыльчивые, или такой. So Radhika is in Dira Dira. То есть Radhika в категории Dira Dira. But Chandravali is Dira, very sober. А Chandravali очень такая трезвая, спокойная. So when the sober heroine is upset with her beloved, then she becomes extra respectful. И когда такой типаж героини обижается на своего возлюбленного, она наоборот становится более такой почтительной в общении. So such a sober heroine was in Man. И такая вот трезвая спокойная героиня. And one of her sakis, one of her friends, на she thought, I cannot tolerate this separation. Let me bring Krishna to meet with her. И подруга очень переживала за нее и решила, для меня невыносима вот эта печаль моей саки. Я сейчас пойду найду Кришну и устрою их встречу. So then she brought Krishna. Привела Кришну туда. And then she was standing there and watching. What will Krishna and my саки do? И выжидала, что произойдет сейчас, как что сделает или скажет Кришна и как отреагирует ее обиженная подруга. So see, Krishna was speaking very sweet words to supplicate her. Кришна сразу пытался утешить эту обиженную героиню, сказал сладкие слова. And she was being very, very respectful. Она очень внимательно, с величайшим почтением смотрела на него, слушала. Krishna will say to Chandravali, please forgive me. Например, если Кришна скажет Chandravali, прости меня, пожалуйста. And Chandravali will smile. Oh, my dear. You have not done anything wrong. А Chandravali улыбнется, скажет, любимый, за что тебя прощать? Your behavior is perfect. You have not made any offense at all. Ты ничего неправильного не сделал. Твое поведение идеально. You see, that's the dear Henry. She's very mature. Checkmate. Because now he can't even apologize because she won't even accept that he did something wrong. Она такая очень выдержанная, спокойная, то есть это шах и мат, то есть сейчас он даже извиниться не может, потому что она ему сказала, не за что извиняться, все хорошо. Very mature and intelligent. То есть зрелая такая, все у нее продумано. But then Krishna will embrace her. Там Кришна тянется обнять ее тогда. And kiss her. И поцеловать.
And but because she's actually her heart is not in it. Но так как ей не хочется еще пока целоваться, потому что она обиженная. Then Krishna says, "Oh, Chandravali, it's so amazing." Тогда Кришна скажет: "Чандравали, ты знаешь, так потрясающе." Though I embraced and kissed you, I did not even experience one atom of happiness. Как Кришна говорит: "Как странно, я вроде обнял тебя и поцеловал, но ни грамулечки счастья от этого я не испытал." I wonder why. Мне интересно, почему так случилось? So she's very respectful and smiling, but Krishna is essentially in the doghouse. То есть Кришна уже в собачьей будке на самом деле сидит, но она продолжает улыбаться и так формально уважать его. So he's still in trouble. То есть никто его не простил еще. So the Sakhi was watching and seeing how her the Naika was being very respectful to Krishna. То есть вот эта девушка, которая привела Кришну к своей подруге в надежде, что она сможет помирить их, видит, как Кришна подлизывается к ней, а она так формально почтительно улыбается ему. Whatever Krishna said, then she would reply very politely. Что бы Кришна ни говорил, она вежливо тут же отвечала ему. But then Krishna asked the question. Потом Кришна задал вопрос. And she became silent. И она молчала в ответ. So that is not respectful. If someone talks to you and you don't answer, then this is not respectful. То есть это не очень уважительно, если вам задают вопросы, вы таращитесь на них и молчите в ответ. So then, that Sakhi who was watching them, she said to Krishna, "Oh, Sundar, oh, beautiful one." И вот эта подруга, которая привела туда Кришну, она сказала, услышав это молчание, своей подруге она сказала, "Кришна, Сундар, красавец." My Sakhi's mind is full of respect. Ман, обида моей Сакхи наполнена уважением. So now, please give me permission to go. Поэтому позволь мне сейчас откланяться. The reason is that as long as she was respecting you, then she was in man, and so it was necessary for me to be here to make sure that you would enjoy your pastimes too. То есть, что она хочет донести до Кришны? До тех пор, пока она тебе отвечала вот этими уважительными ответами, значит, она продолжала дуться на тебя. But и мне надо было оставаться тут, чтобы мониторить ситуацию, тут контролировать. Now that Sakhi saw that the heroine did not answer Krishna's question. Но увидев, что сейчас подруга уже ничего не ответила Кришне. That means she stopped respecting him. Means that actually internally her mind had broken. Она притворилась, перестала притворно выражать ему почтение, значит, что уже обида отступила. But Krishna didn't notice, and he was still worried. А Кришна этого еще не заметил, и еще в напряжении стоял там весь. So that Sakhi said, "Oh, she has not given you an answer. That is the answer. Now my services are no longer needed here. Please give me permission to leave." И поэтому, чтобы and you may enjoy yourself freely. Goodbye. Чтобы дать ему подсказку, эта девушка говорит: "Все, это молчание, это и есть ответ Кришна, что ты прощен. Больше вы в моих услугах не нуждаетесь, я откланиваюсь. Хорошего вам времяпровождения, я пошла." You may now begin your Kunj Bihar. Начните свои вилы тут, я удаляюсь. Kindly excuse me. Мне надо уйти. So here, in the Prema Patanam, в этом городе любви, Anutar, not giving an answer, this is the answer. Молчание в ответ и есть ответ. Rati has made everything backwards. Rati поменяла все законы. Acha. So, also, this is going to go till 12 o'clock. Я думаю, мы до полночи сегодня будем тут заседать. I may have to skip some things. Придется, может, перескакивать начать. Don't worry. What I have not told during the Moscow festival. То, что я не успею рассказать во время этого фестиваля. I will tell in the Astrakhan festival. Я расскажу на Астраханском фестивале. And maybe, and what is left over, maybe in the St. Petersburg festival. А что я не успею рассказать в Астрахани, придется закончить в Санкт-Петербурге. Acha. So, let me come to one last
Випарьяй. Reversal in the city of love. Давайте сейчас обсудим последний вот этот випарьяй, закон, который отменила, изменила Рати. Here in the Prempattanam, then Stri is Purush, and Purush is Stri. Тут в городе любви женщина стала мужчиной, а мужчина женщиной. It means that female becomes male, and male becomes female. Вот так. So always remember, this applies not to the sadhak form. Напоминаем вам, что никак это к вам не относится ни с какой стороны, к вашим sadhak формам. First, Rasi Kutangsa is giving example from Shrimad Bhagavatam. Сначала Раси Кутангса цитирует Шримад Бхагаватам в качестве примера. 10, 30, 19. Шукадев Госвами saying, Касьянчит свабуджам нясья чаланти апаранану Кришноам пасьятагатим лалитам мити танманаха. The meaning is that when Sri Krishna had disappeared from the Rasalila, когда Кришна скрылся внезапно во время Расалилы, Braja Gopis became so absorbed in Krishna. Братья Гопи неописуемо расстроились и погрузились в мысли о Кришне. That the beautiful form of Krishna appeared in their heart. И сила их мысли была настолько сильна, что прекрасный облик Кришны проявился в их сердце. And that form of Krishna, they became so absorbed in seeing the beautiful form of Krishna in their heart that they forgot themselves, and they thought that they were Krishna. Они так залюбовались этой удивительно красивой формой Кришны в сердце, что они забыли обо всем, забыли о себе и почувствовали себя Кришной. So Shukadeva Swami says, Касьянчит свабуджам нясья. One gopi put her hand on the shoulder of a friend. Одна гопи положила руку на плечо подруги. And began to walk just like Krishna walks with his hand on the shoulder of Subhava. И стала имитировать подходку Кришны, как он идет, положив, обвив рукой плечо Субала. And she called out, Krishnoham! Она закричала, я Кришна! Пасьятагатим! I am Krishna, just see how I walk. Взгляните, как грациозный... Like an intoxicated baby elephant. Я Кришна, Кришнахам, взгляните, как грациозно я двигаюсь, как юный охмелевший слоненок. So here, and there are many other examples actually in Rasalila. Во время Rasalila есть много примеров этого. But this illustrates how by the intensity of Madhurati, there is the Viparyai, the reversal of Stri and Purush. Но вот этот пример, он иллюстрирует, как интенсивность романтической любви вызывает вот это состояние, вот эту путаницу, что героиня чувствует себя возлюбленным, и so, наоборот. Sri Jayadev Goswami in Gita Govinda also gave an example. В Гита Говинде Джайдев Госвами тоже приводит пример подобного явления. Pasyati dishi dishi rasi bhavantam taradhara madura maduni pibantam taradhara madura maduni pibantam natahare Siddhatirarha vasagrihe pasati dishi dishi rasi bhavantam. Radhika was feeling separation from Krishna. Radhika пребывала в разлуке с Кришной. And one of her sakis, being unable to tolerate this, set off looking for Krishna. И ее состояние очень расстраивало ее сахи, и подруга отправилась на поиск Кришны. And when she approached Krishna, и когда она наконец-то разыскала Кришну, Натахаре, Натахаре, Сирати Радха Васагрихе, О Хари, you are
Radhika's only refuge. Она сказала: "О, Хари, ты единственное прибежище для Радхи." She came to the place where she was supposed to meet with you, but you did not come. And now she's sinking into ocean of despair. После того, как она долго ждала тебя в назначенном месте, где вы назначили свидание, но ты не явился, она очень расстроилась, и сейчас она тонет в океане разлуки. And now, in separation, in the core of her heart, and in all directions, she sees only you, and she remembers how expert you are in tasting her Adaramrita. И куда бы она сейчас ни взглянула, снаружи или извне, или внутри, она видит твой прекрасный облик и вспоминает, насколько экспертно ты вкушаешь ее адарамриту, нектар ее уст. So that Sakhi is describing to Krishna Radhika's intense eagerness to meet with him. And of course, Krishna hearing this, his eagerness is also increased. То есть эта Сахи описывает Кришне состояние Радхики, насколько как она жаждет этой встречи с ним, и слыша это описание, Кришна, конечно, тоже жаждет поскорее увидеться с Радхой. So, in the fifth verse, that Sakhi tells to Krishna. В пятом куплете Сакхи говорит Кришне. Мухуравлокито манданалила. Radharani is sitting in the part of the kunj, the Shringara Bhavan, where she makes all of her decorations. Radhika сидит в той части кунжи, где расположен ее будуар. Там она одевает свои украшения. And she's looking again and again at your ornaments. И снова она рассматривает твои украшения, Кришна. That means gopis keep various male ornaments as well, so they can also decorate Krishna. То есть в кунжах, там в будуаре всегда наготове есть и украшения для Радхи и для Кришны, чтобы гопи могли его заново нарядить или дать ему новые украшения. Madhuripaham iti bhavanashila, and she's absorbed in the bhav. I am Madhuripu. И она чувствует себя Мадурипу. The meaning is this: O Krishna, the pran of Radhika. Remember, the pran is the threads, the sutra, goes to every part of your mind, every part of your body. Она говорит, прана Радхики. Помните, мы обсуждали, что прана — это как нити, пронизывает наш ум, наши чувства. So, O Krishna, Radhika's pran has become one with your pran. О, Кришна, прана Радхики стала, слилась с твоей праной. And now she's thinking that she's you. Ей теперь кажется, что она — это ты. So she's taken off all the ornaments, which are suitable for a female, and she's now decorating herself with your ornaments. Она ощущает, отождествляет себя полностью с тобой, и сейчас она поснимала с себя все свои украшения, и теперь одевает на себя твои украшения. So Rasikutangsa has written a verse describing how Radhika becomes absorbed in thinking that she is Krishna. Расикутамса написал стих, описывающий вот это состояние Радхики, когда она, поглощенная мыслями о Кришне, начинает чувствовать себя им. Канте квасити салапам премамрита тарангитай луптастри практаям пасья кунджей мадава мадавим. One Sakhi is saying to Krishna. Одна гопи говорит Кришне. Hey Madhav. О Мадхав. Kunjay Madhava, kindly be present in the kunj. Come, come. Пожалуйста, поскорее приходи в кунжу. Kante kvasiti. Radharani is crying. Kante kvasiti. Kante means, oh my beloved, female beloved. But Radhika is female. And she's saying, oh my heroine, oh my beloved heroine, where are you? She's the heroine. Одна... And saying, Kante Kwasi, where are you? Одна гопи торопит Кришна и говорит, Кришна, поспеши скорее в кунжу, потому что Радхика сидит и рыдает там и зовет, о моя любимая, где же ты? So, Pasya Kunjay, come and see the condition of your beloved. Скорее приди и взгляни на состояние своей возлюбленной. So the meaning is this. Why did she, that Sakhi, address Krishna as Madhava? Почему Сакхи обращается к Кришне именем Мадхава? Madhava means you are born in the Madhu dynasty. Мадхава — это родившийся в династии Мадху. So one half of the Madhu dynasty, they were actually, there was a king named Devamida. And he was a Kshatriya. And he had one wife who was a Kshatriyani and one wife who was a Gopi. And so Vasudeva Maharaj's family
came from the Katriyani, and Nanda Maharaj's family came from the Vaishnava Gopi. То есть в этой родословной династии Яду там был царь Девамитха, у него было две жены, одна кшатрия, одна вайшья. So that, и вот, вот эта ветвь Васудева Махараджа пошла от жены кшатрии, а ветвь Нанда Махараджа, его парджани, папа, пошла от жены, которая была вайшьей. So, that Gopi gave birth to Parjanya, Krishna's grandfather. Потому что вот эта жена Девамитхи, которая была вайшьей, родила Парджанию. Парджанья был папой Нанды Махараджи. So, though Krishna is a cowherd boy, but he's also a Yadu. And from the perspective of Narvat Lila, he has some Kshatriya blood. То есть, с ракурса Нарват Лилы, в Кришне есть кшатрийская кровь, потому что его прадед, получается, был в династии Яду воином, но уже прабабушка была вайшей. So Madhav has many meanings, but in this context, she's saying, "Oh, Madhav, that means, oh, you are coming from the Yadu dynasty. So because Kshatriyas are very harsh, you have some harshness in you." То есть в имени Мадхава есть много значений, но в данном контексте Гопи называет Кришну именем Мадхава, имея в виду, что ты из династии Яду, они кшатрии, они жестокие. У тебя каменное сердце, Кришна. My Sakhi is sitting in the forest, and she's burning in separation from you, and you are just sitting here very happily. So you are cruel like a kshatriya. Ты сидишь себе тут, прохлаждаешься безмятежно, а моя подруга, она умирает от чувства разлуки к тебе, там рыдает в кунже. So she said, Kunje Madhava Madhavim, come and see Madhavi. Поэтому поторопись. Madhav, come and see Madhavi. Madhav, поторопись и пойди взгляни на Мадхави. Madhavi means a very beautiful, tender jasmine vine. Madhavi это такая жасминовая лиана. So the jasmine vine is very famous because it attaches itself very tightly to the tamal tree. И Madhavi, жасминовая лиана, славится тем, что несмотря на свою хрупкость и нежность, она очень крепко оплетается вокруг дерева тамал. So here Madhavi indicates, oh, Radhika, it is her nature that she is very attached to embracing you. То есть Мадхави, Радика, которая по природе своей склонна всегда обвиваться вокруг тебя и обнимать тебя. But especially, Pasya, come now and see. Но что самое главное, ты должен увидеть. Why? Because there's one type of nyay called Брингикита нyay. Есть вид логики, который называется бринга-кита-ньяй. It means the logic of the bee and the worm. Это логика червячка и осы. There's one type of kita or worm called telkata. Есть такой червячок, который называется телката. And it hides in a small hole in a stone. Всяких там щелях. And when the bee comes and wants to eat him, then the bee comes to the entrance of the hole, but he cannot get inside. Он прячется в каких-то щелях, и если оса подлетает, пытается его оттуда достать и съесть, он углубляется глубже, прячется от нее. So kita pesha skita kudayam tamamus anusmaram samrambhaya yogena vindate tatsurupatam sila Narad Muni in Srimad Bhagavatam. He says that, oh, that bee is very big compared to that small insect, and he's going zzzz, and the small insect is so afraid, and he becomes absorbed in the bee, and due to absorption he transforms and himself turns into a bee. Narada Muni рассказывает такую историю, когда оса пыталась достать из щели вот этого маленького червячка, и она была настолько пугающая, устрашающая, огромная по сравнению с ним, и так страшно жужжала, что он прям в гипнозе смотрел на нее. И сам преобразился и стал осой и вылетел оттуда. So the anudvani here is Krishna, come quickly. То есть анудвани, которая кроется тут. Otherwise, Radharani is so absorbed in you, she may actually turn into you, and then when you come there, if there's two nayakas, two heroes, then all the rasa will be finished. То есть Гопи торопит Кришну, анудвани кроется. Then what will you do, Krishna? Беги скорее в кунжу, потому что уже она в таком состоянии, она зовет тебя, называет тебя любимая. Сейчас, если ты будешь еще мешкать, она вообще превратится в тебя, и к тому времени, как ты зайдешь в кунжу, будет вас двое, Кришна. Что вы будете вместе делать? Тоже никакой расы там не будет, поэтому давай поторопись. So, in the Prem Patanam, in the city of love,
Then Stri becomes Purush. В городе любви женщина становится мужчиной. Rasi Kutang is given another example. Rasi Kutang цитирует еще один стих. Дашни ятамам эйва мергакся рупам мадьяя давекша дарпаней кели кошла вайо гунадика радика дайта баван хияте. The meaning is, one day Radhika was sitting alone in a kunj. Однажды Радика сидела в кунже. And she picked up a mirror. И она взяла в руки зеркало. And she looked in the mirror. И взглянула в зеркало. Oh, now my childhood is over. И увидела, что детство уже прошло. And all my female beauty has manifested. И сейчас я нахожусь в fresh new way. В расцвете юности. And she saw. Красоты. Now she is Mriganayini, very big, beautiful eyes like a deer. На Радику из отражения смотрели огромные красивые глаза, подобные глазам оленей. She saw that she was so sweet. Она увидела свою сладость в отражении. And Kelly Kaushal, expert in all types of arts. И очень талантливая. And she became attracted to her own beauty. И Радика прямо была заворожена собственной красотой. The bhav came thinking of Krishna. How Krishna will enjoy this beauty? И она, глядя на собственную красоту, она стала думать, как Кришна будет наслаждаться этой красотой. And she became confused in praying. And wanted to be Krishna. И в состоянии заблуждения, любовью, она стала, ей захотелось самой стать Кришной. So then, that Sakhi, she could see, she could understand the mood in the heart of Radhika when she was looking in the mirror. Подруга Радики почувствовала это состояние Радики, ее мысли, ее эмоции. Because it's not difficult for the Sakhis of Radhika to understand the internal movements of her mind. They're so in tune with her heart. Потому что все Сакхи находятся на одной волне сердца с Радикой, поэтому они с легкостью считывают ее мысли, ее эмоции, могут предвидеть ее состояние. So then, that Sakhi knew that because Krishna is Rasik Shiromani, if Krishna will see Radharani in this mood, he'll relish it so much. И Сакхи очень захотелось, чтобы Кришна в этот момент тоже увидел Радику, потому что, будучи Расиком, он бы очень вкусил вот эту бы сладость этой сцены. So she set off to find Krishna. Она побежала искать Кришну. And on the way there, she met another Sakhi. И по пути она встретила еще одну подругу. And then they arrived where Krishna was. И вместе они ушли, дошли до того места, где находился Кришна. So everything in Braj is very crooked. В Радже все извилисто. So here, Dashaniya Tameva Mirgakshi. Oh, you must see this wonderful form. Она сказала, ты обязана видеть эту удивительную сцену. That means that that first Sakhi who saw Radharani is not talking to Krishna, she's talking to her friend within earshot of Krishna, so Krishna will hear what she's saying. То есть не обязана, она говорит, ты обязана, ты непременно должна увидеть эту потрясающую сцену. Она говорит не Кришне, а нарочно неподалеку от Кришны, она говорит это своей подруге, с расчетом, что он сейчас услышит это. So that Gopi is telling her friend. То есть эта Гопи говорит, обращается вроде как к своей подруге. But on the pretext of speaking to a friend, it's actually to let Krishna know. Но все эти слова предназначены для ушей Кришны на самом деле. So she's saying, Darshaniya. Darshaniya. Darshan means see, and Darshaniya means you have to see this. Ты должна это увидеть. So what is the dhwani? И в чем тут двани? That you have to see it means it's impossible to describe by words. You will have to see it with your own eyes. То, что ты должна увидеть это значит, что невозможно описать. Что это никак не описать, для себя должна увидеть. So you must see this, so the nectar of this beauty will cool your eyes. Ты обязательно должна это увидеть, чтобы охладить свои глаза прохладной вот этой нектаром, прохладным нектаром этой красоты. The Sakhi said, see what? Сакхи сказала, увидеть что? Oh, there's a special glory to Radharani's freshly discovered youth. О, ты должна полюбоваться этой удивительной красотой, свежестью Радхарани. Such as the restlessness of her eyes. Ее бегающие, бегающие непоседливые глаза.
Oh, a little girl just looks straight. Просто маленькие девочки смотрят прямо в глаза. But as she gets older and the romantic feeling comes in eyes, now eyes are... Но когда взрослеет, то уже на мальчика она прямо не может смотреть. Going, and they become chanchal. Взор начинает бегать влево, вправо уже такое это появляется. So chanchal eyes means heart is restless. То есть когда уже это читавикар начинается, беспокойство сердца, то взор уже тоже такой. So now she's seeing in the mirror. The restlessness of her eyes. Сама заметила, как в своем отражении, как бегает ее взгляд. Her very mild smile. Она оценила свою нежную улыбку. And she's talking to herself in a very soft voice. Таким сладким голосом стала разговаривать с собственным отражением. Whatever beauty she had before has increased, and now her beauty is transgressing the limit of sweetness. То есть было понятно, что та красота, которую она имела прежде, она теперь была стала еще ярче, уже сейчас достигла такого уже непревзойденного предела. Krishna was overhearing. Кришна все это подслушивал, то, что обсуждали. The other sakhi is playing along. Go on, what happened? И та подруга подыгрывала это и говорила: да-да, побольше мне расскажи, что там еще. So the sakhi said, oh, when she saw her own beauty in the mirror. И Саки предложила, когда Радика увидела собственное отражение в зеркале. She became completely bewildered and wanted to attain sarupya with Krishna, with her priyatam Brajendananda. Испытала такое заблуждение, захотелось стать слиться вместе с Кришной, стать одним целым. In order to relish her own sweetness, because it is impossible for her to relish her own sweetness, actually. Ее красота настолько пленила ее, ей захотелось стать Кришной, чтобы насладиться собственной красотой. So then Radhika. So then Rasikotans is giving another example. Rasikotans приводит еще один пример. How in the prema pattern sometimes the stri becomes purush. Как в городе любви девушка может стать юношей. Once Radhika, she was very eager to meet with Krishna. Однажды Радике не терпелось поскорее увидеться с Кришной. That she became so absorbed in Krishna, she wanted to be Krishna. Она думала о нем настолько сильно, ей захотелось стать. So she took kasturi, very fragrant, dark black kasturi, and she smeared it and made herself sham. Темный мускус и стала умощать свое тело и стала постепенно темнеть. And then she took a pitambar. Потом взяла желтую накидку. Golden cloth, just like Krishna's. Золотую ткань замоталась в нее. And put it over her shoulders. Ей хотелось почувствовать себя Кришной. Вот так, обмазавшись мускусом, накинув на себя питамбару. Radhika is so absorbed in the thoughts of Krishna. Krishna, how? Radhika сидит и вот думает о Кришне и говорит: я Кришна. As Shukadeva Goswami has said in Bhagavatam. Как Шукадева Госвами описывал состояние гопи во время Расалилы, когда Кришна скрылся от них. So then, Radhika took some peacock feathers and put them in her hair. Радика взяла павлинье перья, воткнула себе в волосы. And then when she saw herself, а когда она увидела себя, she thought, I want to do. You know what that is? Bhagavama Bitara Tri Shadut Fula Malika Viksharanta Manastakre Yogamaya Mupasita. She thought, I want to dance Rasalila. И увидев себя в зеркале, она подумала, я хочу станцевать Расалилу. So she went outside where her sakis were waiting. И она вышла во двор, где ждали ее. And began to dance with them. И стала с ними танцевать. So in this verse it is said, Kasturi kapanka kritanga raga pidambara alankara anka bhaga so gopi baha pitabhuri bhaga payatsaki bhikrita rasa yagaha. The meaning is that when Radhika became absorbed in thoughts of Krishna and decorated herself and made herself look like Krishna, утонув в мыслях о Кришне, когда Радика нанесла мускус, обмотала вокруг себя питамбару и стала чувствовать себя Кришной. And then she came outside. И вышла во двор. And began to dance with her sakis. И начала танцевать со своими саки. So then, Yoga Maya Devi. Yoga Maya Devi. Purnamasi Devi. Purnamasi Yoga Maya. Radhesha Keli Vibhuta Vinoda.
Vindyasa Vigyam Rajavanditangrim Kripaluta Gyakila Vishavandyam Shri Purnamasim Satatam Prapate. Wow. Purnamasi Devi is worshipable for all the residents of Vrindavan. Purnamasi является объектом поклонения для всех Враджаваси. She looks like an old lady. Она почитаема всеми Враджаваси. Her hair is white like snow. Выглядит как пожилая женщина. У нее седые, белые как снег волосы. But she's very beautiful and shining because she's Mahatapasvini, performs great austerities. Но несмотря на преклонный возраст, она сияет внутренней красотой от внутренней силы набранных совершенных аскез тапаси. She's dressed in saffron cloth. Она одета в шафрановую одежду. She's the grandmother of Madhu Mangal and Nandi Mukhi. Она является бабушкой Madhu Mangala и Nandi Mukhi. And in Braja, the words of Purnamasi, they are more authentic than the Vedas. И в Браже ее слова важнее Вед, они авторитетнее Вед. So that very Purnamasi. Та самая Пурнамаси. Is actually Yoga Maya, the Lila Shakti herself. Это Лила Шакти, это йога майя, она заведует всеми лилами Кришны. And understanding every small desire in the heart of Radha Krishna, she orchestrates everything in Braja, that all their desires will become fulfilled. So she's the Lila Shakti, йога майя. Пурнамаси является Лила Шакти, йога майя, она управляет, она дирижер всех лил Кришны, она улавливает тут же все желания Радхи Кришны и все подстраивает так, чтобы эти желания были исполнены тоже. So after seeing Radhika in this condition, увидев Радхику в таком состоянии, she set off to find Krishna. Она отправилась на поиск Кришны. And by chance she saw him wandering in the forest. И случайно она нашла его в лесу. And when Krishna sees Purnamasi, at once he folds his hands and gives pranam. Oh, holy mother, my pranams to you. Каждый раз, когда Кришна видит Пурнамаси, он смиренно складывает ладони, кланяется ей. So, Purnamasi Devi is speaking this verse to Krishna. И Пурнамаси Деви говорит следующие слова Кришне. Oh, Shyama Sundar. Oh, Shyama Sundar. Now Radhika is overwhelmed with prem. Преисполненная любви Радика. And she has assumed your form. Приняла твой облик. She's playing the flute with great expertise, just like you. Мастерски она играет на флейте так же хорошо, как и ты. And she's doing the Mahayagya, the great sacrifice of Rasalila with her sakis. И проводит Mahayagya, великую ягью Rasalila со своими подругами. But Krishna. Но Кришна. Something is missing. Там чего-то не хватает. So what is missing? Чего не хватает? What is the dvani? Anudvani. Pratidvani. Что за dvani? Anudvani кроется тут? The meaning is this. Смысл следующий. That even though Krishna may be there and so many gopis may be there, but the Rasa Lila is never complete without Radhika. То есть не то, что вы думали. То есть Кришна может присутствовать, и множество гопи могут присутствовать, но Раса Лила не может состояться, если там нет Радхики. Therefore, see, Purnamasi Devi is saying. Поэтому что имеет в виду Пурнамаси? There is an indescribable and supremely powerful mantra. Что есть, существует такая очень мощная мантра. Просто сильнейшая. And what is that mantra? И что это за мантра? Радха нава парама сукадай. Then this mantra has two syllables, ra and dha. Эта мантра состоит из двух слогов, ра и дха. Purnamasi Devi said, and this mantra has a very astonishing Adhistatri Devata, pernavadating deity of the mantra. И в этой мантре есть богиня, которая повелевает этой мантрой. Adhistatri Devata. Now you should go and have darshan of the deity of your mantra. Поэтому отправляйся и взгляни на божество твоей мантры. And, oh, this adbhut, astonishing deity will take away all your mental anguish. Это отбуд божество твоей мантры лишит тебя всех беспокойств. So remember when you remember your mantras, mantra is not only mantra. Mantra has
То есть помните, когда вы медитируете, памятуете Гаятри мантры, вы не просто памятуете мантру, у каждой мантры есть главенствующее божество, Адистатри Девата этой мантры. And we are remembering mantra to have the darshan of that Adistatri Deva. И мы памятуем эти мантры с надеждой, с намерением, чтобы увидеть so божество этой мантры. Purnamasi is saying you should see the Adbhut Adistatri Devata of the Radha Nam. И Пурнамаси Деви призывает Кришну, ты должен взглянуть на богиню Адистатри Девату вот этой удивительной мантры Радха Намы. Because who can imagine how beautiful Krishna is covered in kasturi now and playing flute and dancing with her sakis. Ты представить себе не можешь, насколько она прекрасна сейчас, вся умощенная темной пастой мускуса, в желтой в этой питамбаре с павлиньим пером в волосах и играя на флейте, танцуя со своими подругами. But Krishna, something is missing. Но Кришна там не хватает. So then the Anudvani and the Pratidvani means that Raslila cannot take place without Radhika. So before you go, quickly, you should put on a blue cloth and some sindoor in your hair here and a nose ring. То есть намек Двани тут следующий, Кришна, поторопись, потому что Раса Лила не может проходить без Радхи, поэтому перед тем, как ты туда пойдешь, быстренько умасти синдуром пробор своих волос, одень синее платье. And then when you go to have darshan, then when you go to have darshan of the Adbhut Adistatri Devata of this Radha Mantra, then the Maha Yagya of Rasalila will be complete. И когда ты отправишься наконец-то на даршан божества своей мантры, там как раз это Маха Ягья пройдет очень успешно с твоим появлением. So here not only Stri becomes Purush. То есть не только девушка может стать юношей. But Purush also becomes Stri. Но и юноша может стать девушкой в царстве любви. So then, this will go into Mangalarati. Я уже думаю, не до полночи мы тут до Мангаларати. So I'll give one more example. Если я не буду все пропускать, поэтому я дам, приведу еще один пример. This kata has never been translated before. Вы знаете, что вы первый, кто слышит в этой вселенной эту катху, она никогда не была переведена на английский язык даже, что уже говорить о том, чтобы быть переведенной на русский. Yeah. Maybe you are the first hearing in this day of Lord Brahma. Ну я могу сказать, что впервые, может, первый раз в день Господа Брамы кто-то слышит это. Ekanti kante, what is the verse? Ekanti kante, kani. So one day. Однажды. Here's the verse. Rasikutangsa. We completed now on verse 43. То есть сейчас мы на 43-м куплете. Of 242? Там из 242 мы сейчас на 43-м. Ekante kanta kante ti brute kalaya kautukam kante kante na kalitam premamritam milavritam. So beautiful. Translation. First translation, then the dvanis. Сначала перевод услышим, потом двани. Translation is, oh look how curious this is. Как любопытно. Ekante in a secluded place. В уединенном местечке. Someone is calling out. Кто-то зовет. Kanta kante ti, oh my beloved. О мой возлюбленный. О сундари. О сундари. It seems that Krishna has gone to Ilavrita Desh. Кажется, что Кришна отправился в Илавритадеш. Илавритадеш is a place where Lord Shiva
by his mystic power, by his vows, he's made magical protection of that place. That if any male person will go there, just when they cross over the border, they turn into a female. И лавре товарищ, такая долина, такое место, которое Господь Шива заколдовал своей мистической силой, поставил такой защитный барьер, потому что он там был со своей женой, что любой мужчина, пересекающий границу этой территории, тут же превратится в женщину. So prema mritam ilavritam. It seems that Sri Krishna has entered into Ilavrita Varsh. Кто-то говорит, что кажется, что Кришна оказался в Ilavrita Varsh вдруг. Because he has drunk the Premamrita, the nectar of prema. Он напился Премамрита, то есть нектара премы. Because it's the nature of prema that it is atma parivartan. It completely reverses everything in your life. А природа према такова, что она все меняет в вашей жизни радикально. So one Sakhi is speaking this to Radhika. Одна гопи говорит это Радике. Because she looked at Krishna, who was sitting in a kunja. Просто она посмотрела на Кришну, который сидел в кунже. And what she saw astonished her so much. И то, что она увидела, это сильно удивило ее. So she ran to tell Radharani. И она побежала доложить Радхе. She said, "Oh, Krishna has been drinking Premamrita, the intoxicating nectar of prema." Она сказала, Кришна охмелел от нектара любви. So just as when a male person enters Ilavrita Varsh. Подобно тому, что происходит с любым представителем мужского пола, когда он пересекает границу Ilavrita Varsha, they become female. Они становятся женщинами. So in the same way, see Krishna remembering you, he's thinks that he's you. То Кришна, думая о тебе, вдруг стал ему стало казаться, что он ты. And calling out, "Oh, Kanta, oh my hero, where are you?" И он сидит там и зовет тебя, любимый, любимый. Radhika, you should come and see this sight for yourself. Радика, пойди взгляни на это сама. So then, Radhika was getting ready. Радика готовилась к встрече в это время. And that Sakhi came back. И Сакхи вернулась обратно в кунжу, где сидел Кришна. И наблюдала за Кришной. So then she entered into the kunja to speak to him. И вошла в кунжу, чтобы поговорить с ним. So Krishna was so absorbed in Radhika's bhav. Кришна был настолько погружен в настроение Радхи. That Krishna, thinking he was Radhika, so oh, my Sakhi has come. Уверенный, что он и есть Радхика, он обрадовался. О, моя Сакхи пришла. And said in voice like Radhika. И голосом таким женским голосом, очень похожим на голос Радхики, он сказал: "Oh, Sakhi, you have arrived just in time. Сакхи, ты вовремя пришла. Help me get ready for Abhisar. Помоги мне приготовиться к свиданию. Tonight is a dark moon night. Сегодня будет омовайся, будет новая луна. So Krishna, because he was thinking, absorbed and thinking that he was Radhika, when he looked at his own arm and saw he was sham color, he thought that I am Radhika and I've smeared myself with kasturi. Кришна, будучи уверенный, что он Радхика, но когда он взглянул на собственную руку, увидел темную руку, он подумал, что-то по ошибке себя видно обмазал этой кастури, мускусной пастой. Oh, yes, of course, because it's a dark moon night. Подумал, ну конечно, я нарочно себя обмазала, потому что сегодня новолуние, чтобы быть незаметной. So on a dark moon night, Radhika covers her golden complexion with kasturi. She puts on dark blue cloth and wears all ornaments of the Indivara, dark blue lotus flowers and garlands and ornaments. Когда Радика готовится к встрече в новолуние, чтобы убежать из дома незамеченной, то она умощает свое золотистое тело вот этой мускусной пастой, одевает темную одежду, украшает себя синими, темно-синими лотосами. So then Krishna, seeing his own dark complexion, he thought, "Oh, Sakhi, I've already decorated myself with the kasturi." И взглянув на свою руку, Кришна подумал, что, о, Сакхи, я уже сама себя умастила, я уже готова к свиданию, я уже намазалась мускусом. But he's wearing a yellow dhoti. So she said, "Sakhi, now bring the blue skirt." А вот юбка эта не подходит, желтая, принеси мне синюю юбку. And decorate me with a garland of indivara. Я хочу, принеси мне гирлянду из синих лотосов индивара.
So when the Sakhi saw Krishna speaking like this, и когда Сакхи увидела, что Кришна такое вещает, глаголит, но он просто с широко раскрытым ртом стоял. She was amazed. Она была потрясена. So then in Braj everyone is a Kautuki. That means very curious and playful. Во Вранже все такие любопытные, все интересно, только любознательные. So then she thought. Она подумала. Oh. I can bring him back into Krik because Radhika is coming. Она думает, Радика скоро придет сюда. So he should not only be in Radhika's mood, he should be in Krishna's mood. Поэтому лучше, чтобы он был в своем обычном настроении Кришна, а не в настроении Радики. So let that Sakhi out of curiosity, how will he react? She picked up a big mirror and held it in front of Krishna. Думая, ей было любопытно, как он отреагирует, она взяла большое зеркало и поднесла к лицу Кришны. So then Krishna, absorbed in the mood of Radhika, но все еще будучи в настроении Радики, looked and saw Krishna. Кришна посмотрел в зеркало и увидел там Кришну. So Krishna was wearing a crown. На нем была корона. And Radhika thought, oh, I've got a pot of yogurt on my head. Чувствуя себя, Радика сказала, почему у меня на голове кувшин с йогуртом? So Krishna thought it was a pot of yogurt, and seeing Krishna, he's himself reflecting in the mirror, thought Krishna has come and wants to steal my yogurt. Нет, то есть она, Кришна чувствовала у него на голове что-то, это корона была, он подумал, так как он думал, что он Радика, думает, у меня кувшин с йогуртом на голове. So then Krishna, увидев в зеркале Кришну, он подумал, Кришна пришел украсть мой йогурт. So then Krishna very tightly with both hands grabbed his crown. И ухватился крепко за корону, чтобы этот типа кувшин с йогуртом у него не украли. Because in his mind, he thought it was, he was Radharani and Krishna had come to steal her milk products. То есть в этом трансцендентном помешательстве он был уверен, что она Радарани, что это не корона, а горшок с йогуртом, и что вот Кришна пришел украсть этот йогурт. This is called Prema Vibram, the bewilderment of love. То есть это вот это помешательство любви. So when Krishna, thinking I am Radharani, put his hands up to grab the yogurt pot. В страхе, что думая, что он Радарани, в страхе от того, что Кришна сейчас украдет кувшин с йогуртом, ухватился обеими руками за свою корону. So then Krishna saw his own reflection, that is Krishna putting his hands on his head. И увидел в отражении, что Кришна ставит ладони на голову себе. So, you know, this is a way of begging. То есть это форма выпрашивания, когда кто-то сложив ладони, так это. When Krishna stole the clothes of the gopis and they covered themselves like this, Krishna said, "You've made an offense. You have to apologize like this." Просто когда Кришна вынудил гопи, когда он украл их одежду, потом вынудил выйти их из воды нагишом, они выходили прикрывая тело. Он сказал, "Нет, это не пойдет. Вы оскорбили божество этого водоема, поэтому вы должны поставить руки на голову, поклониться, извиниться." So when Krishna, bewildered, thinking I am Radhika, went to protect her yogurt pot, at the same time she saw Krishna, he saw himself in the mirror, and thought, "Oh, Krishna is trying to apologize to me." Находясь в помешательстве, Кришна, считая себя Радхой, пытался защитить свой кувшин с йогуртом, но в отражении увидел, как Кришна положил руки на голову, так как будто сложив ладони, как будто бы извиняясь перед ней. So then Krishna, holding his crown, spoke just like Radhika. You can apologize as much as you want, but I'm not giving you even one drop of yogurt. Продолжая держаться за корону, как будто бы защищая свой йогурт, голосом Радхики, Кришна сказал своему отражению, ты извиняйся сколько хочешь, ни капли йогурта я тебе не дам. And that Sakhi was, she could not believe. Сакхи вообще была в шоке, она не верила. She thought, if I hold up this mirror, it will be very funny, but she did not realize. Потому что она думала, что если она это зеркало поднесет к нему, то тут же он выйдет из этого состояния, и она над ним посмеется. Но тут это все продолжалось. So in the Prem Patanam, the city of love, everything is reversed. And Purush becomes Stri, becomes Purush, and Purush becomes Stri. То есть в городе любви все перевернуто с ног на голову, Стри становится Пурушей, Пуруша становится Стри. Вриндаван Вилас ки Джай, Саньювади ки Джай, Джай Стри Радхе. I want to just add one more thing. Я хочу добавить еще что-то. That though sometimes
Radhika becomes absorbed and thinks I am Krishna. Несмотря на то, что Радика иногда погружается в такое состояние, в котором она ощущает себя Кришной. And though Krishna sometimes becomes absorbed and thinks I am Radhika. Несмотря на то, что Кришна иногда начинает ощущать себя Радикой. But Krishna, though he experiences this ecstasy of identifying with Radhika, but he cannot fully taste it. Кришна, погружается в это состояние ощущения себя Радикой, но никогда полностью войти в него не может полностью оценить это состояние. So the supreme viparyai of Prem Patana, the city of love, Braja, is that Braja becomes Navadvip Dham. То есть вот это наивысшая трансформация, которая происходит в этом городе любви, что Браджа превращается в Навадвип Дхаму. And there Radha and Krishna become one in the form of Jai Sachinandan Gauri Ki. И в этой трансформации, в этой смене всего Радика и Кришна становятся And it is that very form of Krishna with the golden complexion and the bhava of Radhika who is distributing the Mahamadurya Kadambini of Prem Patanam to all of us through the chanting of Harinam Sankirtan. И уже вот в этой ипостаси, в этом облике Шриджинанда Гаурахари, который украшен золотой аурой, тело Шримати Радхики, ее настроениями, он щедро раздает Мадурья Кадамбини, вот эти тучи сладости, вот этой любви, преопаданной посредством Харинам Санкиртаны.